Продолжаем дополнять информационную картину дня. В студии Сергей Михедов. Здравствуйте. Коротко о главных темах выпуска. Эпидобстановка в регионе продолжает усложняться. Более 100 заражений коронавирусом выявляют в Якутии ежедневно. Ледоход на реке Лени постепенно подбирается к границам республики. Наш корреспондент в прямом эфире озвучит обстановку с паводком. Неугасима память поколений и память тех, кого так свято чтим. В преддверии Дня Победы в Якутске возложили цветы в память о воинах-якутянах. Спасли мужчину, пропавшего 5 дней назад на закрытом автозимнике в Якутии. Он найден спасателями в 45 километрах от села Хану. По информации Госком ОБЖ региона, мужчина 96-го года рождения пропал 2 мая. Он выдвинулся на автомобиле Соболь из села Сосыр Момского района в сторону села Хану по закрытому автозимнику Мома и не выходил на связь. Работники местного подразделения организовали поиски, однако не смогли найти пропавшего. К поискам подключилась группа спасателей Среднеколымского звена службы спасения Якутии на вертолете Ми-8. Мужчину обнаружили 7 мая в 45 километрах от села Хану. Сообщается, что он шел пешком, состояние здоровья удовлетворительное. Мужчину доставили в больницу для дальнейшего обследования. Сейчас к эпидобстановке. 101 заболевший коронавирусом выявлен в Якутии за минувшие сутки. Из них 56 человек в Якутске. В Мегано-Кангаласском районе зафиксировали 22 заражения. В Усть-Алданском районе 6, в Горном 4. В Амгинском и Нерюнгринском районах по 3 случая. В Кобяйском районе 2. Еще по 1 человеку заболели в 5 районах республики. За сутки лаборатории региона провели почти 2000 исследований на COVID-19. Продолжается в Якутии массовая вакцинация. Всего поступило в регион 136 тысяч доз вакцины против коронавируса. Первый компонент получили около 110,5 тысяч человек. Вторую вакцинацию прошли более 85,5 тысяч якутян. Таким образом, использовано порядка 81% вакцины. Примерно через 500 километров ледоход на реке Лени пересечет границу Якутии. По информации МЧС, по Иркутской области. Нижняя кромка находится на расстоянии в 560 километров от республики, около села Красноярово. Протяженность ледохода составляет 29 километров. За сутки лед продвинулся на 23 километра. До границы с республикой 589 километров. Уровень воды на средней линии и ее притоках продолжает повышаться с интенсивностью от 5 до 20 сантиметров в сутки. На участке Витим-Пеледуй наблюдается вода на льду. Ориентировочно ледоход дойдет до Якутии с 9 по 11 мая, что на сутки двое позже средних сроков. Якутия готовится к безопасному пропуску паводка. На ряде рек уже наблюдаются подвижки льда. По всем районам направлены оперативные группы МЧС. О том, как готовится встречать большую воду в Ленском районе, расскажет наш корреспондент Петр Васильев. Он сейчас на прямой связи со студией. Петя, приветствую. Тебе слово. Сергей, приветствую. По состоянию на 8 мая здесь в Ленске ситуация и в Ленском районе в целом ситуация с паводком развивается согласно прогнозам. Так, в Витиме уровень воды 62 сантиметра, наблюдается неполный ледостав. Около села Крестовское уровень воды 123 сантиметра, лед уже подняло. Наибольший прирост за сутки наблюдается около гидропоста Камака. Там вода поднялась за последние 24 часа на 140 сантиметров. В самом Ленске фактический уровень воды 111 сантиметров, при критическом 1410. За последние 24 часа вода поднялась на 14 сантиметров. Как ты уже отметил, в городе работает оперативная группа ГУМЧС России в полной готовности. В ближайшее время специалисты уже начнут первые облеты. А рядом со мной сейчас находится Александр Саморцев, начальник поисково-спасательного отряда. Александр Васильевич, здравствуйте. Расскажите о том, какие мероприятия сейчас проводятся в городе по предотвращению и по подготовке к паводку. Ну, в последние годы, с учетом того, что было в прежние годы, проводится очень большой объем работ. После тех наводнений, которые прошли в 98-м, 2001-м, у нас построили берегоукрепительные сооружения, ну, так называемая дамба, длиной почти 20 километров. Она полностью защищает город. Ну, конечно, есть там моменты такие, что она по уровню 98-го года была спроектирована, и поэтому высота ее 17 метров 10 сантиметров.
хотя в 2001 году высота превысила уровня воды более 20 метров. Поэтому, конечно, есть кое-какие моменты, но наша дамба, конечно, выручала и не раз. После 2001 года 2 раза это точно были очень тяжелые моменты, и дамба нас выручила. Но в этом году проведены, кроме этого, работы по зачернению льда на особо затороопасных участках. Это остров Батамайский, устье речки Кантайка. И самый опасный такой еще один участок – это на границе с Алюкминским районом возле поселка Тинное. Там тоже ведутся работы по зачернению, объемы рассчитаны наукой, все работы выполнены. И мы надеемся, что в этом году, смотря по срокам и по уровням воды, все идет в плановом режиме. И надеемся, что все будет хорошо. Вот в этом году исполняется 20-летие с момента того самого наводнения с 2001 года, с большой воды. Как изменилась подготовка, как изменился сам процесс мониторинга за паводком и предотвращения этой ситуации? Ну, естественно, после того, что произошло в 2001 году, сюда привлекли довольно большие силы науки. Было проведено некоторые исследования по реке, сделаны выводы. И поэтому по рекомендациям ученых вот эти вот работы по зачернению льда проводятся, хотя я сам не сторонник зачернения, потому что зачернение имеет и вторичные явления, которые ускоряют процесс ледохода, который может навредить следующему населенному пункту, который расположен более северней. Поэтому у меня своя точка зрения, у науки своя. Мы верим в науке, живем по их законам. Спасибо. Я напомню, что нижняя кромка ледохода находится в 545 километрах от республики. Здесь, в районе Ленска, активную фазу движения льда ожидают примерно в 11-12 числах мая. Сергей, у меня на этом все. Продолжим держать связь из Ленска. Передаю тебе слово. Петя, спасибо за информацию. Будем ждать от тебя подробностей. Но мы продолжаем наш выпуск. На 11% в марте вырос объем выдачи ипотеки в банках России. Общий объем суд составил 217 миллиардов рублей. Это цифра на 5% больше, чем в марте прошлого года, сообщили в Бюро кредитных историй «Эквифакс». Отмечается, что уровень просроченной задолженности по ипотечным кредитам является наименьшим среди иных групп населения. Доля просроченной задолженности не превышает на текущий момент 2%. И в дальнейшем вряд ли стоит ожидать изменения средней стоимости риска по ипотеке, считают в бюро. Школы, дороги, медицина и жилье. Подведены итоги двухлетней реализации национальных проектов, предложенных президентом Владимиром Путиным. На сегодня из 86 в республике действуют 44 нацпроекта. Один из крупнейших – это проект образования, благодаря которому за 2 года в Якутии открылось более 1000 учебных мест в 5 новых школах – в Амгинском, Мегино-Кангаласском, Татинском районах и в Якутске. Создано 96 специальных образовательных центров «Точка роста» на базе сельских школ для подготовки детей по цифровому, естественно-научному, техническому и гуманитарному профилям. Также оборудование модернизировали в 76 сельских школах для занятий физкультурой и спортом. Продолжается повсеместная откачка воды в городе Якутске. Сегодня на улице Энергетиков по заявке одной из жительниц во дворе аварийного дома ведутся работы. С нами на прямой связи находится Катерина Винокурова. Катя, приветствую. Ждем от тебя подробности откачки воды в этого дома.
Добрый день. Мы находимся в частном доме у семьи Жуковых. На днях здесь случилось подтопление, и прямо сейчас проходят работы по откачке воды во дворе данного жилого дома. С нами сейчас рядом находится заместитель начальника управы строительного округа Артем Федорович Артемьев. Артем Федорович, здравствуйте. Добрый день. Расскажите по ситуации, которая случилась у семьи Жуковых. Ну, сразу скажу, что это заниженная территория. Рядом стоящий двор, там никто не проживает в доме. Рядом через дорогу тоже не проживает, поэтому никто не чистил снег. По правилам благоустройства частный двор, жители должны вывозить снег с своих дворовых территорий на полигон. Это бесплатно. Поэтому вот хозяева их нету, поэтому никто не убирал. Все растаяло талыми водами, затопило семью Жуковых, энергетиков 16. Ежедневно мы проводим откачку за счет муниципального контракта в подъездах, квартирах, где есть подтопление. Ежедневно у нас 35 заявок поступает. Ориентировочно мы откачиваем 230-250 кубов в сутки. На сегодня мы откачали совместно с управляющими компаниями более 5000 кубов с округа. Артем Федорович, ну, данный район достаточно проблемный, да? Какие вот задачи стоят перед управой по откачке воды конкретно? Ну, по откачке мы должны все заниженные территории откачать, ближайших социальных объектов также, в квартирах, в домах, в улицах, проезжей части. Все должны откачать. Условия проживания мы должны обеспечить жителям округа. Так, проводим мы расчистку территории совместно с жителями, управой и управляющими компаниями. Акции «Чистый город». Сколько задействовано рабочих машин по откачке и сколько сил брошено? Так, скажем, управляющими компаниями у нас 85 сотрудников. Откачиваем мотопомпами местами и местами фекалками. По какому маршруту ведутся работы? Ну, маршрут у нас как по поступлению заявок, по мере необходимости. У нас есть подтопление на Халтурной 67, 65, Семилетки 7, Семилетки 9. Там огромные у нас накопления воды. Будем откачивать улицу Верхоянскую, Коларо-Сеткину, Пекарскую. Все эти улицы мы должны откачать и вывести. А сколько времени необходимо вот ждать после того, как подаешь заявку? Ну, по мере поступления заявок у нас подрядная организация откачивает. Ну, так скажем, вот напротив через дорогу, Якутскую 29, вчера качали 140 кубов. Это нужно откачать, вывести, это все время. Работают наши подрядные организации круглые сутки, 24 часа. Вопрос на особом контроле у мэра города Якутска. Мы работаем круглосуточно, без выходных. Спасибо, Артем Федорович. Хорошего дня. У меня все. Катя, спасибо за информацию. Будем ждать от тебя новых подробностей проводимых работ. Неугасима память поколений и память тех, кого так свято чтим. В преддверии Дня Победы в столице республики возложили цветы в память о воинах-якутянах. В мероприятии приняли участие председатель Госсобрания Илтумен Петр Гоголев, руководитель администрации главы республики и правительства Афанасий Владимиров, мэр Якутска Евгений Григорьев, народные депутаты и общественность столицы. Минутой молчания почтили память тех, кто отдал жизнь за свободу нашей Родины. Якутия из числа других субъектов Российской Федерации является одной из самых пострадавших. У нас из 62 тысяч воинов, которые были призваны в ряды Красной Армии, более половины не вернулось. Больше людей еще у нас погибло в тылу. Это страшные годы засухи и голода. И эти жертвы мы должны всегда помнить.
прошлом году мы отметили 75 лет и уже начинаем подготовку к столетию Великой Победы. Также в Парке Победы возложили цветы к памятнику легендарного снайпера Ивана Кульбертинова. Он сражался под Москвой и освобождал города Орел, Курск, Киев, Винница, а также Польшу, Германию и Чехословакию. К этому часу это все новости. Мы следим за развитием событий. Оставайтесь с нами.